Всем привет, дорогие друзья, вы на канале Ворди. Сегодня мы будем спидранить по такой игре под названием Метель на 4 главе. Так, давайте сейчас загрузится кнопка играть и начнем. Давайте, погнали. Нельзя сразу же просто стоять на месте, если что, концовка будет плохая, потому что по-другому у нас не получится заспидранить. Так, ставим. Правим счет. Теперь ждем убийц, или по-другому как его назвать. Я обещаю, что с первой попытки. Ну ладно, давайте сейчас ждем убийцы. Вот он вышел уже. Случайно обожглась. Облокотилась на горячую трубу и обожглась. Ё-моё. Ладно, еще раз. И так неудачно получилось, ну ладно. Так. Сразу же идем. Почему-то вначале мы секунд 2 не можем ходить примерно. Погнали. Пусть идет сюда. Здесь, как обычно, ничего нету, но нам и не надо. Так, встаем под дверь сейчас и ждем убийцу. Сейчас будет опять их глупый диалог. Так, это вот бесит их диалог. Идем за ним. Аккуратненько. Сейчас сразу же заводим часы, пока он там смотрит, так скажем, в кладовой. Все. Он сразу пошел ее теперь убивать. Только за что? Воздух ведь будильник завел, точно не я. Так, теперь он заходит, а мы за ним захлопнем дверь, потому что мы его уважаем. Теперь как крыса. А ты крыса! Ему немного дыма отдаем. И сейчас сможем, пока он стоит, забрать ключ. Опа, смогли. Теперь убегаем. Главное сейчас просто бежать и не оглядываться. Так, последняя дверька осталась. Сейчас вот так вот винты делаем. И все, бежим. Сколько получилось? 1 минута 26 секунд. Не знаю, насколько этот ролик короткий. 2 минуты получился. Надеюсь, вам понравилось это видео. Всем удачи и всем пока.